Renault Kangoo 1.5, двигатель К9К. Бьет форсунка, третья или вторая форсунка бьет, еду от мастера. Послушайте, как сейчас вот газу даю на разгоне. Не знаю, слышно или нет. Прям аж страшно. Только на разгоне. На холостых не видно. Льет, подлежит замене. Может быть, кто-то сталкивался с такой проблемой. Или у кого-то я долго искал, в ютубе нету ни видео, ничего. Ну, тарабанит прям такое ощущение, как будто бы бьет по поршень по головке. При разгоне, при больших его слышно?